Добрый день, меня зовут Виктория. С вами интернет-магазин «Покупайте дешевле РФ». Сейчас я расскажу вам про приспособление против храпа с массажным эффектом. Это приспособление позволяет улучшить поступление воздуха через нос и помогает ослабить или даже устранить храп за счет улучшения носового дыхания. Крепится внутри носа, вот таким вот образом вставляется. Расширяет носовые ходы за счет своих пружинящих свойств. Рекомендуется тем, кто имеет болезни органов дыхания, искривление носовых перегородок и лишний вес. Не причиняет никаких неудобств во время сна. После использования рекомендуется промыть теплой водой с детским мылом и просушить. В упаковке 1 штука. Чтобы заказать приспособление против храпа с массажным эффектом, перейдите по ссылке в описании или позвоните по нашему бесплатному номеру. Все вопросы по этому товару оставляйте в комментариях под видео, мы обязательно на них ответим. Спасибо за внимание, до новых встреч!